Alors, nous allons maintenant reprendre avec la quatrième présentation. Мы возвращаемся к вам с нашей четвертой презентацией. Après avoir d'abord vu les grandes étapes de l'ingénierie de formation, После того, как мы рассмотрели образовательное проектирование, основные этапы образовательного проектирования, on a vu aussi quels étaient les objectifs d'une enquête auprès des professionnels. мы рассмотрели цели анкетирования, которые нужно вести с профессионалами. On a vu aussi quel pouvait être le résultat d'une telle enquête, à savoir un référentiel professionnel. Мы также рассмотрели то, что может быть результатом этого анкетирования, а именно создание общего регистра рабочих мест сектора. Nous avons travaillé également sur quel type d'acteurs on pouvait inclure dans une enquête. Мы также рассмотрели, какие типы актеров можно включить в наши анкеты, de manière à ce que le programme de formation soit réellement un consensus entre plusieurs perspectives. чтобы наша программа являлась на самом деле в действительности консенсусом, включающим в себе несколько перспектив. Nous allons maintenant aborder plus en détail les questions de mise en œuvre d'une enquête. И сейчас мы рассмотрим более детально вопросы внедрения анкет. Donc, quels sont les éléments à recueillir pour vraiment suivre une approche compétence? Какие элементы нужно собрать, чтобы оставаться в компетентностном подходе? Donc une approche compétence pour construire un programme de formation. Чтобы создать, чтобы построить образовательную программу. Donc, globalement, une méthodologie d'enquête doit suivre une certaine logique. В целом, методология анкетирования должна соответствовать определенной логике. Donc, on commence pas par se demander quelle information je dois récolter. Мы начинаем не с того, какую информацию я хочу собрать. Il faut d'abord se demander quel est mon objectif global et quels sont mes objectifs spécifiques de mon enquête. Нужно прежде всего спросить, задать себе вопрос, что является моей основной целью, общей целью, и какие у меня являются специфические вспомогательные цели. Donc, une fois que nous avons précisé ces différents niveaux d'objectifs, и с того момента, когда мы определили эти цели, on peut alors se demander quelle information et auprès de qui je vais aller la recueillir. Тогда мы начинаем задавать себе вопрос, какую информацию и у кого я должен получить. Mais au-delà de ces deux éléments cruciaux, но кроме двух этих основных элементов, vont rentrer en compte des éléments de contexte, мы также будем учитывать элементы контекста, des éléments liés aux moyens et aux ressources disponibles, элементы, связанные с находящимися в нашем распоряжении средствами и ресурсами, et un certain nombre de contraintes. И также с условиями и ограничениями. Et c'est donc à partir de tous ces éléments que nous allons pouvoir effectivement établir une stratégie de collecte d'informations. И учитывая все эти элементы, мы сможем построить стратегию и систему сбора информации. Et donc s'organiser en conséquence. И в соответствии с этим организовать наше анкетирование. Donc, dans les réflexions qui ont déjà eu lieu parmi les universités, в размышлениях, в ответах, которые мы от вас уже получили, un certain nombre de contraintes ou de difficultés ont déjà été évoquées. Вы обозначили уже некоторые сложности и трудности. Par exemple, les problèmes liés à la distance pour aller voir certaines entreprises.
Например, удаленность некоторых предприятий, les questions liées à la disponibilité des gens qu'on aimerait enquêter, вопросы, связанные с занятостью людей, которых вы хотели бы проанкетировать. et puis les questions également de l'intérêt de participer à ce type d'enquête, А также вопросы их заинтересованности, et puis des aspects plus méthodologiques а также более методологические аспекты, sur la nécessité de bien préparer les questions, de bien se faire comprendre et de bien préparer les enquêteurs. касающиеся подготовки анкет людей, которые будут проводить эти анкеты, и того, чтобы анкета была хорошо понята. Donc voilà, on va essayer au fur et à mesure d'avancer et de réduire les difficultés et d'augmenter la fiabilité des données récoltées. Сейчас мы продвинемся дальше, чтобы понять, как можно уменьшить эти трудности. Nous avons une question. У нас есть вопрос. Oui, alors, donc la question que je veux poser et qui a été posée par certaines universités, c'est comment prendre en compte les éventuelles barrières de langage qu'il peut y avoir, notamment dans un territoire comme la Russie où il y a probablement des dialectes ou des langues locales ou des compréhensions spécifiques de certains mots. Вопрос касается одного аспекта, уже упомянутого одним из университетов. Это вопрос языкового барьера. То есть во многих республиках существуют различные диалекты, и как нужно принимать во внимание, и как решить эту трудность существования различных диалектов. Alors, il y a certainement deux éléments dans la question. Здесь вопрос нужно разбить на два вопроса. Он состоит из двух элементов. Donc, il y a d'abord la question vraiment de la traduction, si c'est une langue ou un dialecte différent. То есть, во-первых, это вопрос перевода. Нужно знать, идет ли речь о языке или о диалекте. Donc là, effectivement, en amont, il faut faire un travail de préparation pour utiliser les mots qui ont le sens qu'on veut leur donner. То есть, естественно, что здесь нужно все приготовить заранее и использовать именно те слова, которые будут иметь тот смысл, который мы хотим им дать. Donc ça veut dire faire un certain nombre certainement d'enquêtes préliminaires ou en tout cas de discussions préliminaires. То есть нужно предварительно опросить или просто поговорить предварительно. Et de tester le guide d'entretien ou le questionnaire auprès des gens qui effectivement parlent ce dialecte. И сначала протестировать эти документы с людьми, которые разговаривают на том или ином диалекте. Ensuite, il y a le niveau plutôt du jargon technique. А потом следующий уровень, следующий элемент вопроса, он касается прежде всего технического жаргона. Donc, de la même manière, il faut être bien attentif à préparer les questions de manière à ce qu'elles soient explicites. То есть здесь нужно тоже обращать внимание на вопросы. Вопросы должны быть как можно более развернутыми. Et de la même manière, en faisant une série de tests, de discussions préliminaires, d'être sûr qu'effectivement la question est bien comprise. И опять же сделать тесты, протестировать, чтобы убедиться в том, что все понимают вопросы, что все вопросы могут быть поняты. Alors le processus doit être fait non seulement avec les enquêteurs, qui doivent être les premiers à effectivement bien comprendre ce qu'on recherche. То есть здесь нужно начинать именно с тех, кто будет проводить анкеты, чтобы они сами хорошо понимали, что они будут спрашивать. Et puis avec les futurs enquêtés. И потом уже обратиться к будущим опрашиваемым людям, лицам, которые будут отвечать на вопросы. Donc voilà, et on reviendra peut-être plus tard sur d'autres précautions méthodologiques à prendre. И мы вернемся к следующим, немного позже, к следующим méthodologiques шагам. Donc, pour continuer sur la mise en œuvre et la préparation de nos enquêtes,
Сейчас мы продолжим с подготовкой и с внедрением наших анкет. Donc on a dit qu'on voulait appliquer une approche compétence. Мы говорили о том, что мы хотим основать их на компетентностном подходе. Donc on va revenir sur quelques éléments de définition sur la compétence. То есть вернемся сначала к некоторым моментам, к определениям, что такое компетенция. Donc quand on fait une enquête sur des besoins de formation selon cette approche compétence, когда мы ведем анкету, которая базируется на компетентностном подходе, l'idée c'est d'identifier l'écart qui existe entre les compétences réelles qui existent aujourd'hui et les compétences qui sont attendues. Основная идея, основная цель – это определить разрыв между компетенциями, существующими уже на сегодняшний день, и ожидаемыми, требуемыми компетенциями. Puisque dans cette approche, vraiment, on va établir le programme de formation de manière à ce que l'étudiant construise effectivement les compétences attendues sur le marché du travail. То есть этот подход, он нацелен на то, чтобы помочь студенту именно получить компетенции, которые от него сегодня ждут на рабочем рынке. Donc l'idée, ce n'est pas de définir à l'avance quelles sont les disciplines que l'étudiant doit étudier. То есть главной идеей является не определение дисциплин, не определение учебных дисциплин, которые студент должен учить, mais d'abord d'aller voir sur le terrain, dans le travail au quotidien, ce que fait la personne dans son métier. Но сначала нужно конкретно посмотреть, что делают люди на местах в своих профессиях. Et donc c'est à partir de la réalité de cet emploi que nous allons déterminer quelles sont les disciplines à étudier. И то есть, учитывая именно эту реальность, исходя из этой реальности, мы определим, какие дисциплины, какие учебные дисциплины нужно изучать и включать в программы. Alors, je continue sur quelques éléments de définition sur la compétence. То есть продолжим с определением, что такое компетенция. On a l'habitude en ingénierie de formation de dire qu'une compétence est une combinaison de 3 domaines du savoir. В образовательном проектировании мы обычно говорим, что компетенция является комбинацией трех слагаемых. D'une part, le savoir en termes de connaissances. Во-первых, речь идет о знаниях в познавательном смысле, в смысле что-то узнать. Donc c'est la réponse à la question qu'est-ce que je dois savoir, qu'est-ce que je dois comprendre, qu'est-ce qui se passe dans ma tête. Это знание, то есть ответ на вопрос, что я должен знать и что я должен понять, и что именно я должен понять сначала у себя, так сказать, в голове. Au-delà des connaissances théoriques, le deuxième domaine du savoir, c'est ce qu'on appelle en français le savoir-faire. Что идет после теоретических знаний, это то, как именно делать, то есть то, что как я умею делать, это называется know-how. Donc là, ça va être la réponse à la question qu'est-ce que je dois savoir faire avec mes mains, avec mes yeux, vraiment en termes sensoriels. То есть здесь речь идет о том, что я могу делать со своими руками, своими глазами, что я должен уметь делать в более практическом смысле. Et le troisième domaine du savoir qui est important pour la compétence, и третий уровень знания, который важен для навыков, для получения навыков, компетенции, c'est ce qu'on appelle le savoir-être. Это так называемое умение быть. En fait, c'est tout ce qui concerne le comportement, les relations, mes qualités personnelles, la façon dont je me comporte.
То есть это касается того, как себя вести, моего поведения, моих личных качеств, манеры, как я себя веду. Et je pense que tout le monde est d'accord pour dire que quelqu'un qui est un bon professionnel est quelqu'un qui sait aussi manager une équipe, animer une réunion, avoir un certain nombre de qualités humaines importantes. И нужно, наверное, все с нами согласятся, что хорошим профессионалом мы называем того, кто многое умеет, хорошо знает свое дело, но также обладает личными качествами, чтобы работать в команде или чтобы вести собрания и так далее. Nous avons une question. У нас еще есть один вопрос. Alors, plus qu'une question, c'est plutôt une remarque qui rejoint ça. Effectivement, Carole dit qu'on ne peut pas être un bon professionnel si on n'a pas finalement un bon savoir-être aussi. La difficulté qu'on rencontre dans beaucoup de formations, c'est que les formations sont faites souvent par les spécialistes techniques du domaine. Это не вопрос, это скорее замечание. То есть, как уже сказала Кароль, нельзя быть хорошим профессионалом, если мы не обладаем личными качествами и не умеем себя, так сказать, хорошо вести. И проблема в нашей области заключается в том, что большинство образовательных программ ведутся, так сказать, техническими работниками, как мы их называем, технарями. Ce qui implique que très souvent, les formations sont plutôt bien conçues en termes de savoir. То есть это означает, что образовательные программы очень хорошо составлены в том, что касается теоретических знаний. Quelquefois un peu moins bien conçu quand il s'agit de savoir-faire, de savoir pratique. Pour d'autres raisons aussi, c'est aussi parce que le savoir pratique, c'est un peu plus cher, un peu plus coûteux à mettre en œuvre. Иногда они немного хуже составлены в том, что касается практических знаний. Нужно отметить, что эту часть программы сложнее осуществить, потому что она стоит дороже. Et bien entendu, c'est là où je voulais en venir, elles sont finalement assez souvent, il y a des exceptions, mais assez souvent pauvres, sinon très pauvres, dans ce qui concerne le savoir-être, alors qu'effectivement, on ne conçoit pas un professionnel qui ne sait pas interagir avec ses collègues. И что очень часто встречается, за редким исключением, эти программы очень-очень бедные в плане личных качеств, потому что мы редко встречаем профессионалов, которые умеют общаться и налаживать хорошие отношения со всеми вокруг себя. Alors, c'est effectivement primordial d'avoir ces trois dimensions en tête dès l'amont de la conception de la formation. Да, то есть очень важно учитывать все эти именно три составляющие, когда мы организуем нашу образовательную программу. Puisque après, en termes pédagogiques, on essaiera de travailler sur ces trois dimensions. Потом уже в педагогическом плане мы будем работать над этими тремя аспектами. On y reviendra dans les prochaines étapes, mais juste rapidement. Мы к ним вернемся на следующих этапах, но пока достаточно быстро. Pour donner quelques exemples, tout ce qui est domaine du savoir va logiquement s'acquérir à travers des cours, des cours magistraux. Мы дадим вам несколько примеров. То есть то, что касается знаний, теоретических знаний, они получаются посредством лекций и занятий. Tout ce qui est du domaine du savoir-faire va plutôt s'acquérir sur des travaux pratiques, des mises en situation réelles. То, что касается практических знаний, оно будет получено, естественно, через практические занятия на местах. Des études de cas, des exercices. Это различные упражнения, изучение проектов. Et tout ce qui est du domaine plutôt du savoir-être va pouvoir se travailler
à travers des exercices de groupe. И что касается поведения, что касается личностных аспектов, это будет проводиться посредством групповых занятий в группе. Et également dans des mises en situation professionnelles réelles telles que les stages. И также в стажировках, посредством стажировок в реальных условиях. Donc, un programme de formation qui est basé sur cette approche compétence devrait vraiment apporter ces trois dimensions. Образовательная программа, которая основана на компетентностном подходе, она должна включать в себя эти три аспекта. Donc, c'était important de faire ce petit rappel, on va dire, de définition de la compétence, puisque quand on va aller faire les enquêtes, on va vraiment essayer d'observer ces trois dimensions. Это очень важно еще раз вернуться к этому определению, что такое компетенция, потому что когда мы будем организовывать наши анкеты, мы будем учитывать эти три аспекта компетенции. Donc, quand on enquête auprès des professionnels, on va faire ce qu'on appelle une analyse du travail. Когда мы начнем нашу работу с профессионалами, во-первых, мы будем делать то, что называется анализ рабочего места, анализ профессии. Donc, je le rappelle par rapport à la présentation précédente, dans cette analyse du travail, on va identifier quelles sont les fonctions et quelles sont les activités de la personne qui travaille. Напомним то, что мы уже рассмотрели в предыдущей презентации, то есть речь пойдет о функциях и о видах деятельности той или иной профессии, того или иного рабочего места или должности. À partir des fonctions qu'on aura observées, des fonctions principales, on pourra alors décliner les compétences principales. И исходя из основных функций, которые мы определим, мы сможем определить основные компетенции. Et les compétences principales vont ensuite se décomposer plus précisément dans ces différents trois domaines du savoir, donc savoir, savoir-faire, savoir-être. И вот эти основные компетенции мы потом распределим согласно нашим трем аспектам. Это знания теоретические, практические и знания, скажем так, личностного поведения. Alors, pour essayer de schématiser cette vision du travail, чтобы попробовать схематически представить это видение, dans un certain emploi, on voit sur la colonne de gauche la liste des différentes fonctions. В некоторых должностях, в некоторых профессиях, в колонке слева мы видим различные функции. Chaque fonction va se décliner dans une liste d'activités plus spécifiques. Каждой функции будет соответствовать список более специфических видов деятельности. Donc c'est la deuxième colonne. Это вторая колонна. La troisième colonne correspond à la formulation de la compétence correspondant à la fonction. И третья колонна соответствует... Третья графа соответствует, в третьей графе формулируются компетенции, которые соответствуют функциям. Donc là, c'est important de formuler les compétences avec un verbe d'action et en commençant la phrase par être capable de. Что является для нас важным, это определить компетенции, используя глаголы действия. И эти компетенции, перед ними должен вводиться слова «быть способным выполнять», «быть способным делать». Et puis de spécifier également au maximum les conditions et la situation avec une série de compléments. И нужно дать обязательно и максимально подробно
Alors, donc, de formuler la compétence en commençant par être capable de, puis un verbe d'action, puis une série de compléments qui permettent de préciser la situation et les conditions de mise en œuvre. Это нужно дополнить это, это можно дать дополнение, то есть чтобы определить ситуацию, в которой это будет делаться, и условия, при которых эта работа будет выполняться. On va prendre un exemple après précis. Потом мы рассмотрим это на более конкретных примерах. Et bon, voilà, ça ce sera la première étape de compréhension du métier. То есть это является первым этапом понимания профессии, понимания должности. Et le travail à faire qui correspond à la troisième colonne. И работа, которая соответствует нашей третьей колонке, pourra être fait dans un deuxième temps. Может быть сделана потом. Quand on travaillera sur les contenus de formation. Когда мы уже будем работать непосредственно над содержанием образовательной программы. Une petite question, Frédérico. У нас снова есть вопрос от Фредерика. Oui, donc la question c'est est-ce que, mais peut-être que j'anticipe la formation, la question c'est est-ce que cette analyse de la situation de travail, il est obligatoire pour chaque pays ou chaque contexte de la faire par des enquêtes, ou est-ce que finalement on ne peut pas utiliser des documents de référence, soit très spécifiques au pays, qui décrivent, dans notre pays, en France, on a effectivement ces documents qui décrivent les compétences requises par rapport à un emploi donné. Est-ce qu'on peut utiliser ces documents-là ou est-ce qu'il faut absolument refaire tout ça? Parce que... Alors, то есть вопрос заключается в том, нужно ли снова в некоторой мере степени переделывать уже проделанную работу, потому что для каждой страны существует уже список профессий, который обобщает в себе необходимые знания и компетенции, и который уже существует в стране. Parce qu'effectivement, la réponse qui nous intéresse le plus, bien entendu, il est nécessaire de savoir les compétences qui sont requises, mais ce qui nous intéresse en premier lieu, c'est par rapport aux programmes de formation qui sont déjà en place, quels sont, comme disait Carole, les écarts entre les compétences requises et les compétences réellement, auxquelles on amène réellement les étudiants. Alors, est-ce qu'on peut le répéter? Ce qui nous intéresse souvent, et notamment dans ce programme TradPro, c'est par rapport aux formations qui sont actuellement dispensées, quels sont les écarts entre les compétences pour lesquelles on forme les étudiants et les compétences qui sont requises dans ces documents d'analyse de travail. То есть здесь нас что интересует, это уже, как было сказано раньше, это именно вот этот разрыв между тем, какие компетенции уже существуют и какие компетенции требуются в программах, которые уже налажены. Je pense qu'il est effectivement pour un type d'emploi donné, les fonctions, que ce soit en Russie, au Kazakhstan ou en France, les fonctions principales risquent d'être assez similaires. То есть о чем можно сказать, отвечая на этот вопрос, что учитывая виды профессий, виды должностей, то есть, естественно, функции будут приблизительно для всех одинаковые. En revanche, je pense que c'est assez important, voire extrêmement important, d'aller effectivement observer les conditions, le contexte et les conditions de mise en œuvre de l'emploi dans chaque contexte spécifique. Но что очень важно, это то именно наблюдать, пойти понаблюдать за условиями именно на местах, каким образом проводится в различных странах, каким образом выполняются те или иные профессии. Parce que les métiers, même si c'est dans un même pays, les métiers évoluent.
Donc régulièrement, il est important d'aller réobserver la réalité du métier. Потому что даже в рамках одной и той же страны профессии, они меняются постоянно. Происходит постоянная эволюция, и нужно постоянно наблюдать за этими изменениями. То есть нужно постоянно присутствовать на местах, чтобы отслеживать изменения профессий. Quand on rénove un diplôme, un référentiel de diplôme en France, un référentiel formation, on va refaire des enquêtes auprès des professionnels en général. Когда во Франции, например, мы хотим изменить какую-либо образовательную дипломную программу, мы проводим всю снова работу с профессионалами, чтобы услышать их мнение. On observe beaucoup, et ça c'est assez universel, que dans nos établissements de formation, on est trop éloigné de la réalité du travail. И мы очень часто и, как правило, отдаем себе отчет в том, что в наших учебных заведениях мы слишком далеки от профессионалов и от того, что происходит на местах. Et pour être en mesure de former des diplômés, des jeunes qui seront compétents, c'est important d'aller effectivement sur le terrain. И чтобы быть в состоянии выпустить выпускников, выпустить студентов, выпустить специалистов, которые будут компетентными, очень важно все время быть на местах и быть на связи с профессионалами. Alors au fur et à mesure, évidemment, ce sera des mises à jour peut-être plus légères, mais c'est important de garder un contact étroit avec les professionnels. То есть, может быть, не нужно, потом это будет производиться в более легкой форме, то есть некоторых обновлений, но это очень важно оставаться с ними все время в контакте. Donc, j'espère que j'ai répondu à la question. То есть, надеемся, мы ответили на вопрос. Donc voilà, ce schéma voulait illustrer le lien qu'on peut faire entre l'emploi et la formation. То есть эта схема, целью этой схемы было проиллюстрировать связь, которая имеется между работой, между профессией и образованием. Qu'on pourrait dire en anglais de link GT. Что на английском соответствует link GT. Pour job training. Job training. Donc, alors, on va prendre un exemple pour être un peu plus illustratif. То есть теперь приведем пример, чтобы это все было более ясно. Alors, cet exemple provient d'Haïti, mais il pourrait provenir de n'importe où. Мы взяли пример Гаити, но это может быть пример любой другой страны. Et le métier concerné, c'est le métier d'ingénieur agroalimentaire en production, recherche, développement, qualité. И профессия, то есть должность, которой касается этот пример, это инженер по переработке агропродукции, качества и развития. Donc c'est научных исследований и развития. Donc c'est un document qui a été envoyé à part et qui s'appelle, donc c'est un document Word qui s'appelle Exemple Agro-Food Manager Functions and Activities. Это документ, который был отправлен вам ранее, и вы видите сейчас его название на экране. Alors, dans la première colonne, enfin dans la première cellule du tableau, on a le titre du métier. То есть в первой графе таблицы у вас вы видите название профессии. Dans la colonne de gauche, on va retrouver les fonctions principales. В левой колонне вы увидите основные функции, соответствующие данной профессии. Dans la colonne de droite, correspondant à chaque fonction, la liste des activités spécifiques.
И в правой колонне вы увидите специфические виды деятельности, присущие каждой функции. Alors, on voit que pour ce métier, ont été identifiées 5 fonctions principales. Для этой профессии можно увидеть, что были определены 5 основных функций. D'abord, une fonction de management de la production et de la qualité. Во-первых, это функция управления производством и качеством. Une fonction liée à l'activité de recherche et développement. Функция, связанная с научно-исследовательской работой. La troisième fonction liée au domaine de la commercialisation et du marketing. Третья функция связана с областью продаж и маркетинга. Puis la fonction numéro 4 concernant tout ce qui est administratif et ressources humaines. Четвертая функция связана с управлением и людскими ресурсами, кадрами. Et une cinquième fonction qui concerne la conception et la mise en place d'unités de production. И пятая функция касается разработки и создания единиц производства. Alors, je ne vais pas revenir sur chaque fonction en détail, mais prenons la première, pour exemple. Мы не будем рассматривать детально каждую функцию, рассмотрим только первую. Donc, pour cette fonction de management de la production et de la qualité, on voit qu'on a détaillé un certain nombre d'activités spécifiques. То есть здесь мы видим, что для функции управления производством и качеством мы определили несколько специфических видов деятельности. Donc, il va s'agir d'organiser la chaîne de production. Речь пойдет об организации производственной цепи. En planifiant et en ajustant les flux de marchandises, les flux de matières premières et tout ce qui concerne le conditionnement. Donc on est vraiment de l'amont à l'aval de la chaîne de production. То есть эта организация будет касаться планирования, регулирования товародвижения и всего, что касается упаковки. Dans cette fonction, ce professionnel doit aussi identifier les processus adéquats pour la transformation. Здесь, в этой функции, профессионал должен будет также быть в состоянии, быть способным идентифицировать адекватные процессы переработки продукции. Il doit aussi veiller à l'efficacité du système de production et aux équipements en place. Он будет должен также отслеживать эффективность производственных систем и оборудования. Il doit également organiser tout le système de démarche qualité. Он должен будет также организовать всю систему контроля за качеством. En fonction d'une part des normes. С одной стороны, в соответствии с существующим законодательством. Et de la demande de qualité. И, естественно, требований качества. Il doit aussi garantir le système de traçabilité des produits. Он должен также гарантировать прослеживаемость, трассирование продукции. Et il doit veiller au renforcement des liens entre les différents acteurs de la chaîne. И он должен также будет следить за укреплением связи между различными актерами производственной цепочки. Donc son fournisseur jusqu'au consommateur. То есть начиная от поставщиков продукции и заканчивая потребителями. Alors voilà, pour chaque fonction, on peut décliner comme ça un certain nombre d'activités spécifiques. Таким образом, для каждой функции мы можем найти определенное количество специфических видов деятельности. On peut être plus ou moins détaillé. То есть мы можем делать это более или менее детально. Là, on est sur un métier qui est assez générique. То есть здесь мы рассматриваем пример профессии, которая достаточно общая, всеохватывающая профессия. Donc les activités restent également assez larges. И получается, что ей соответствует широкий спектр
видов деятельности. Ce qui est important de voir, c'est que en fait, la liste de ces activités nous permet de commencer à penser le programme de formation. Что важно здесь сказать, что список вот этих видов деятельности поможет нам обдумать и уже начинать составлять образовательную программу. Puisque quand on voit que le professionnel doit, par exemple, garantir la traçabilité des produits, Потому что когда мы видим, что наш профессионал должен уметь гарантировать прослеживаемость, трассирование продукции, mais derrière, on conçoit déjà tout ce qu'il faut mettre dans le contenu de formation sur qu'est-ce que c'est qu'un système de traçabilité, comment on le met en place et comment on l'actualise, on le met à jour. То есть, естественно, здесь мы знаем, что мы будем включать в нашу образовательную программу то, каким образом, что такое система трассирования продукции, и как ее организовать, и как ею пользоваться. Si je prends un autre exemple dans une autre fonction, Например, если мы возьмем другой пример в другой функции, sans rentrer vraiment dans le détail, on va prendre par exemple la deuxième fonction recherche et développement. например, рассмотрим функцию научно-исследовательской работы. Quelqu'un qui travaille en recherche et développement doit, c'est la dernière activité spécifique, mettre en place des expérimentations. То есть тот, кто работает в области научно-исследовательской работы, он может уметь организовать эксперименты. Mettre en place des expérimentations, ça veut dire avoir des connaissances en termes de plan d'expérience statistique. Что значит организовать эксперименты? То есть, во-первых, нужно иметь какие-то знания, чтобы построить эксперимент. Ça veut dire mettre en place des protocoles d'expérimentation. То есть этому должны соответствовать умение внедрить, умение использовать протоколы, экспериментальные протоколы. Donc voilà, donc on voit déjà derrière tout ce qu'il y a en termes de contenu à amener à l'étudiant. То есть здесь тоже можно говорить о содержании, которое нужно включить в образовательную программу, чтобы студенты умели составлять эти протоколы. Ce qu'il faut bien comprendre aussi, c'est que ce tableau... Что нужно понять, что нужно хорошо понять, что данная таблица n'a pas été fait sur un coin de bureau en imaginant ce que l'étudiant devait faire ou le professionnel devait faire. Она не была сделана за просто преподавательским столом, основываясь на каких-то видениях преподавателя о том, что должен делать или уметь делать его студент. C'est vraiment le résultat d'un travail d'analyse de l'emploi réel. Она является результатом работы, рабочего места, которое соответствует реальной жизни. Donc le résultat d'une enquête, quelle que soit sa modalité. Это результат анкеты, как бы она ни проводилась, каким бы образом она ни проводилась. Donc, si je continue à avancer dans ce document, то есть, если мы продолжим работу с этим документом, on a vu sur le schéma précédent que pour chaque fonction, on pouvait aussi formuler une compétence. Мы видели в предыдущей схеме, что для каждой функции мы можем сформулировать какую-либо компетенцию. Cette formulation de compétences, elle doit refléter vraiment l'ensemble des activités qui sont mises en œuvre dans cette fonction. Формулировка этой компетенции должна отражать общность всех видов деятельности, которые были определены для какой-либо функции. Donc ici, l'exemple est repris sur la fonction 1, qui est donc la fonction de management de la production et de la qualité. Здесь рассматриваемый пример берется из первой функции. Первая функция – это управление производством и качеством. Et on doit commencer la formulation par être capable de. И опять же нужно
начать формулировку компетенции, быть способным сделать. Donc ici, la proposition, c'est être capable d'organiser une chaîne de transformation des aliments dans le respect des normes qualité en cours et selon une façon efficace et qui entraîne la satisfaction de la demande des différents acteurs de la chaîne de transformation, de la filière. То есть в данном случае можно сказать, что здесь человек, рабочий, должен уметь организовать производственную цепь в соответствии с существующими стандартами качества, эффективную и отвечающую требованиям различных актеров цикла производства добавленной стоимости. Donc, pour finir sur cette partie, on fera juste un focus sur la déclinaison sur les 3 domaines du savoir. Чтобы закончить с этой частью, мы сфокусируемся на 3 областях, на 3 аспектах знания, которые мы рассмотрели раньше. Bon, je vais être assez rapide puisque là, c'est ce qui sera à faire plus tard. Мы сейчас быстро пройдемся по этим аспектам, потому что мы рассмотрим это в деталях позже. Donc, rapidement, dans le tableau suivant, в следующей таблице vous avez, pour la compétence qu'on a donc formulée, у вас есть в том, что касается уже сформулированных компетенций, donc tout ce qui est du domaine du savoir. То, что касается знания, теоретического знания. Dans la colonne de gauche. В первой левой колонке. Donc, on a, par exemple, des connaissances en termes de gestion de production, de logistique, d'analyse des filières, et voilà, on a la liste dans la colonne de gauche. Это список компетенций, которые касаются управления производством, логистики, анализа отрасли и так далее. Sur la colonne du milieu, nous avons donc ce qui concerne le savoir-faire. В средней колонне то, что касается ноу-хау, то есть как делать. Donc en lien à cette fonction, le professionnel doit être en mesure d'ajuster, de maintenir la chaîne de production. То есть в том, что касается здесь практического знания, профессионал должен уметь адаптировать и работать с производственной цепочкой. Il doit être aussi savoir mettre en place des indicateurs de suivi, d'évaluation. Он также должен уметь внедрить индикаторы suivi, отслеживания и оценки. Voilà, donc cette colonne du milieu, les savoir-faire, nous donne déjà des idées pour des études de cas, des mises en situation professionnelle. То есть это нам уже позволит изучить конкретные случаи для профессиональных ситуаций. Et donc sur la 3e colonne, on a tout ce qui concerne plutôt de l'ordre du comportement professionnel. И в 3-й колонне находится то, что касается профессионального поведения. Donc par exemple, travailler en équipe, être à l'écoute, savoir communiquer. Умение работать с командой, выслушивать все мнения, уметь общаться. Donc là aussi, ça nous donne des idées en termes pédagogiques pour mettre en place des travaux de groupe, des jeux de rôle, etc. И здесь тоже мы можем разработать некоторые педагогические идеи, которые можно включить в программу в форме, например, ролевых игр или групповой работы. Voilà, donc on est arrivé au bout de cette première partie. On va faire une petite pause et la 2e partie reviendra plus spécifiquement sur l'enquête. То есть здесь мы заканчиваем, это конец нашей первой части. Сейчас мы прервемся и затем мы вернемся более детально к ведению анкеты.